вас по цифрам идет сильный финансовый период, но в новом доме, именно в зоне притока денег, стоит тяжелый шкаф или находится санузел. Ваша личная энергия блокируется пространством. Как же это решается? Не нужно ломать стены. Мы можем соединить нумерологический код и точную васту-карту вашей квартиры. Это позволит определить точки конфликта и переставить мебель, например, кровать, рабочий стол или зону хранения, так, чтобы пространство включило ваши цифры на максимум. А вы хотите настроить новый дом под свою дату рождения и вернуть силы?